Один. Два. Три. Четыре. Телепузики! Однажды в Телепузии появилось нечто странное. Закрыла дверь. Закрыла дверь.
Постучала в дверь. Ляля и По зашли. Ляля и По зашли! Ляля и По закрыли дверь. Дипси постучал в дверь. О, Дипси постучал в дверь. Дипси постучал в дверь. Раз. Два. Три. Ляля и По открыли дверь. Дипси, Ляля и По зашли. Дипси, Ляля и По зашли. Дипси, Ляля и По зашли.
Дипси, Ляля и По закрыли дверь. Закрыли дверь! Раз. Два. Три. И Дипси, Ляля и По открыли дверь. Привет, Дипси, привет, Ляля, привет. Обнимемся! Винки-винки, Дипси, Ляля и По зашли. Тинки-винки, Дипси, Ляля и По закрыли дверь. Тинки-винки, Дипси, Ляля и По закрыли дверь. А потом дверь исчезла.
Привет! Тинки-винки. Дипси. Пойдем гулять с собакой. Пойдем гулять. Сейчас я и дедушка Витя пойдем с ней гулять. Привет, привет. Долли, где твой ошейник? Ошейник нужно одевать вот так. Ошейник нужен для того, чтобы мы могли ее вести рядом. Значит, со мной. Мы с Долей очень любим гулять и играть. Поляну – это наше любимое место для игр. Давай снимем курточку, чтобы нам не было жарко, и будем играть. Во что только мы не играем. Любимая игрушка Долли – мячик. Она его может найти, даже если мы его хорошо спрячем. А еще Доля может найти сама палочку. Водичку для себя и для Доли. Дедушка, я хочу. Доли, иди сюда. Иди принеси воду, принеси. Иногда я забываю, где я оставила водичку. Ко мне. В руки дай. Это тебе бутылочка, пей. Молодец. И ты хочешь пить? А вот и мячик. Я буду бросать его высоко и далеко, но Долли все равно его поймает.
прячу мячик. Долли, ко мне. Долли не видит, куда спрятали мячик. Да. Долли, ищи мячик. Ищи Долли. Молодец, нашла мячик. Хорошая Долли, молодец. Сейчас я подержу Долли, а ты, дедушка, прячешь. С удовольствием. Так, смотри, не подглядывай, Долли. Умница, нашла дедушку. Телепузики были очень счастливы. А потом настало время есть фузи-блинчики. Настало время есть пузи-блинчики. Пузи-блинчики! Да, пузи-блинчики! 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 Пузи-блинчики!
Пузеблинчики! Пузеблинчик для Типси! Пузеблинчик для Тинки-Винки! Посмотрите, весь пузи-столик усыпан крошками от пузи-блинчиков. Меня зовут Аня.
Привет. Сейчас я буду делать корону. Катя будет мне помогать. Сейчас мы будем клеить. Клей очень липкий. Это бусинки. Бусинки будем посыпать сверху. Бусинки разноцветные и красивые. Это корона для куклы. Так, какая красивая кукла. Короны носят принцы и принцессы. Все красивые люди носят короны. Теперь я буду обводить. Это корона для Кати. Это ножницы. Они острые. Режут аккуратно. Согласился. Да. Да. Ла-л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 а-
Пригласил Лялю прогуляться до Пузи домика. Ляля, идем домой. Что, сон? Ляля, идем домой. Да, хорошо, Дипси. И Ляля с радостью согласилась. Да. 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 Телепузики очень любят друг друга. Однажды в телепузии появился очень странный предмет. Это волшебное облачко. Волшебное облачко! Из волшебного облачка полился волшебный дождик. Облачко с магической силой волшебным дождиком все полило, и появились цветочки красивые. Почувствовала, как замечательно пахнут волшебные цветы. А, замечательный запах. Волшебный
волшебное облачко решило полить самокат По. Чудесное облачко с магической силой волшебным дождиком все полило, и появились цветочки красивые. Чувствовала, что ее самокат пахнет просто самокат замечательно. Пахнет замечательно. Волшебное облачко решило полить Лялин мячик. Чудесное облачко с магической силой волшебным дождиком все полило, и появились цветочки красивые. Ляля почувствовала, что ее мячик пахнет просто замечательно. Мячик пахнет просто замечательно. Тинки-винки. Привет! Смотрите! Волшебное облачко решило полить тинки-винки. Чудесное облачко с магической силой волшебным дождиком все полило, и появились цветочки красивые. Волшебные цветы! Тинки-винки почувствовал, что он пахнет просто замечательно. Тинки-винки пахнет просто замечательно! Привет! О!
Красное облачко с магической силой волшебным дождиком все полило, и появились цветочки красивые. Дипси почувствовал, что его шляпа пахнет просто замечательно. Нет. Нет. О, нет. Бегом скорее. Ой, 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 нет, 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 ой, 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 нет, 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 ой, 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 нет, ой. Однажды в телепузии Ляля решила обнять всех-всех телепузиков. О, обниму! Всех обниму! Обниму, обниму! Сначала Ляля обняла По. Привет, По! Привет, Ляля! Еще, еще! Еще, еще! Пока! Пока! Еще раз! Пока! Пока! Решила обнять Дипси. О, надо обнять Дипси! Дипси! Ещё!
А потом Ляля решила обнять Тинки-Винки. О, теперь Тинки-Винки! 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 Тинки... Где Тинки-Винки? Еще раз. Обнимемся. Обнимемся. Привет. Привет, Дипси. Привет. Обнимемся. Телепузики очень любят друг друга. Обнимемся. Телепузики, спать пора. Телепузики, спать пора. Телепузики, спать пора.